Привет, друзья! У нас сегодня будет челлендж разукрасть друг друга. Будем красить друг другу волосы. У нас есть баллончики, и мы будем сегодня ими красить Сережику волосы. А почему именно мне? Всем будем красить. Падает. Мы будем сегодня красить друг дружке волосы. И почему-то все открылись. Мы сейчас выберем, какой кому нравится цвет. Какой тебе нравится цвет, Сережа? Никакой. Алина? Мы Сережа еле уговорили. Не розовый и вот этот. Да? А мы тебе выберем вот такой. Не, какой? Серьезно, какой мне цвет вот будет? Такой. Розовый. Тебе, Сережа, какой? Зеленый. Давай мы с тобой... Жаден. Мы с тобой зеленый цвет вместе сделаем, хорошо? У нас темные волосы с тобой почти одного цвета. И нам ну, почти. И мы с тобой сделаем вдвоем этот цвет. Окей, потому что окей. Этот будет светленький, нам не будет видно. Он оранжевый. Да. Он такой золотистый. У нас не будет видно на наших темных волосах этого цвета. А от Алинки будет видно. Она выбрала розовый. Пускай будет розовый. Мы выбираем вот такой зеленый на двоих. Итак, друзья, болейте за нас. Мы сейчас будем хамелеоны. А я буду розовенькая. Давайте сейчас. Я розочка буду. Да, будешь розочка. А мы будем зеленые, как лягушки. Лягушки. Мы уже весна пришла, и мы будем в зеленый цвет Сережиком перекрашивать. Да, расцветем. Она расцветет в розовый, а мы будем ее дополнять зелеными листочками. Покажи. И все, давайте начнем. Будем красиво друг друга красить. Значит, мы определились. Вот этот цвет у нас на двоих, а розовый будет на Алину. Так что начнем перевоплощаться. Все. Давайте начинаем. Начинаем. Красить волосы. Давайте, Алинка первая. Да, я первая. Давай, первая. Алина, начнем. Ой. Что это было? Ты чего? Давай. Так, Алина, розовый цвет украшаем. Алина должна закрыть... Нет, ты плотно закрой глазки. Ух ты! Ух. Вау! Она разлетается. Она будет розовая волоска у нас. Алинка, поворачивайся. Да, немножко. Красивый цвет, какая красотка. Да как куколка. Все? Ну как? Посмотри, какая ты красивая. Вау. Ух ты. Я родненькая. Как куколка. Да. Я пишу капельку, правила зелененькие вот такие. Не надо столько цветов. Да. Красиво. Теперь давайте, Сережка, будем нет красить. А, Сережка красит. Ух ты, ой, лобик. Боже, боже. Ну что, я подписался. Смотрите. Круто. Прикольно. У меня вот дым идет с головы. Синенький-синенький застережек. Синенький. Синенький, братик. Все. Ну, подожди, стой. Ой, лобик синенький. Покажись. Подними голову. Обалденный цвет. Обалдеть. Очень яркий. Да, я посмотрю. Сейчас это вытрешь. Ух. Ты сейчас спаешь, она смывается. Ты сейчас еще хуже сделаешь, вот так размазываешь. Алина розовенькая. Синенькая челочка будет у тебя.
Только футболки его не прибили. Белые. Ярко. Голову опусти, Сереж, посмотри. А ты тоже, Алина, опусти голову. Вы сказочные. Сказочные. Добрые феи. Феи? Да. Ой. С веснушками, синенькими. Классный получился. Обалденный цвет. Да. Вау. Вот здесь еще было бы хорошо покрасить. Теперь это твой аватар. Вот здесь капелька. Да. Сережа, еще интересный цвет получился. Чем, кажется, чем у Алины. Сережа. Дальше. Салон. Красоты. Сережа, ты подходишь на стилиста, визажиста? Конечно, всегда. Смотрите, как у мамы красиво. Повсюду подхожу. А как она? Все, как ты футболку не закрасила. Посмотрите на Серёжкин палец, он прям синий. Ой. А ну дай, я попробую палец. Сама, дай мне, дай. На. Ой, мама сейчас сама попробует. Вот такие мы красавцы получились. У меня даже смайлик синенький. Вот. Видно, что а, у меня рука. Здесь... Видно, что у меня здесь вот один цвет, а тут другой цвет. А у меня вот такой. Лучше вот всех получился Сережа. Только он прячет почему-то свою голову. Вот он какой. Вот он какой. Алина вот розовенькая. И я на половинке. Синяя. Только руки все. Покажи Сережа свою руку. Папа, я тебе докрашу. Классная рука. Синька. Добрая синяя рука. Мы с вами прощаемся, ребятки. Спасибо, что смотрите. Спасибо, что ставите лайки. Спасибо за все. Спасибо за все. До свидания, до новых встреч. Пока. Всем пока-пока.